новая посылочка. Привет, друзья. Это мой пидорунок. Наконец-то, взамен моим любимым вот этим часам, это у нас Series, боже какой, 4. Была трешка. Трешку я благополучно разбил. Мне быстро во время войны хлопцы нашли четверку. И вот, собственно говоря, с четверкой я проходил много времени. А теперь у нас с вами... Итак, Ультра 2. Да, я хотел бы обратить внимание, что Apple продает, вот это Full Flow уже продает 10 лет. Они вообще ничем не меняются. Ну, там толще, тоньше, там, ну, суть не меняется. Вот здесь они поступили также с Ультрой. Вот тут какая-то фигня. Ну, что это? Что это такое? Какая-то супер важная бумажка. Press hold and turn to Apple Watch. Ну, шикарно. Для этой бумажки нужно было специальный кармашек вот такой вот вырезать, понимаете? Вот. А человека научить адреса читать, которые отправляют посылки, они не могли. Видите распаковку 16-го айфона? И я не вижу. Был заказан, не доехал. Дважды отправляли, дважды потеряли по пути. Как это у них работает, я не знаю. Вот так вот. Так, что у нас с браслетом? Я надеюсь, это... Начну сразу с браслета, потому что, я надеюсь, это тот, который мне нужен. Хлястики. Опа. Класс. Да. Это так называемый Ocean Band. Опять эта же бумажечка. Прикольно. Это в сторону. Есть. Ну давайте к самому главному. Моя супруга мне поменяла. Так, прикольно, вот эти детальки, все так уматно, конечно, смотрится. Итак, что у нас здесь? Design in Apple, by Apple in California. Вот у меня вопрос сразу. В чем нахрен проблема у Apple? Это часы какие? Это Black, правильно? Вот мышка. Вот трекпад. Вот. К ним идет вот такой вот шнур. Черный шнур. В чем проблема положить сюда черный шнур, черную зарядку для черных часов? Это вот говорят деталь, ну, внимание к деталям, но честно вам скажу, меня это ужасно раздражает. Это такое неуважение к клиенту. То есть ты вроде в каких-то мелочах хорошая компания, но в каких-то мелочах они прям проигрывают. Это прям вот, ну, это ведь не сложно, абсолютно не сложно. Это не стоит вообще никаких абсолютно. Для Apple так точно никаких денег это не стоит. Обычная зарядка, да, это более скоростная. Это USB-C, она более скоростная, чем обычная USB, как она, A зарядка. Ну ладно. Все, больше у нас ничего в комплекте нету. И теперь самые, собственно говоря, виновники торжества. Ни хрена себе будильник. Слушайте, весит просто капец. Вот эти часы вместе с браслетом весят в 2 раза легче, чем вот этот будильник. Watch Ultra. Почему не Ultra 2? Как оно должно вообще выглядеть? 49 титаниум керамик кейс. Звездочкой закручено. Ну ладно. Так, это, по-моему, это вот так делается. Нет? Да. Пока они у нас с вами включаются, давайте разберемся с браслетом. Каким образом он отсюда достается? Это понятно. Это как-то, наверное, вот так. И вот так. Сейчас посмотрим. Я надеюсь, что синхронизация этих часов занимает меньше 2 недель, как занимает синхронизация обычных Apple Watch.
Погнали, проверим. Для начала давайте, ну, чтобы они хотя бы не понял. А что это такое? Ладно, мой косяк, извините. Вверх ногами. А ну-ка. О, все. Я уже думал, что Apple разучилась делать браслеты, начала фигачить, как китайцы. Так. А вот это вот я не понял. А ну-ка. Смотрите, прикол. О! Все равно, вот понимаете, вот мелочь. А вот все равно что-то с качеством в последнее время у них происходит. Так, погнали. Сейчас подключим. Мне для этого нужно отключить iPhone и посмотрим, как долго займет это время. Настройки. Ну, короче говоря, Action Button. Ну, ладно. Дайвинг. Сейчас зимой точно не будем нырять. Ну, в общем, погнали настраиваться. Сейчас карточки и прочее. Ну что, друзья. Ну вот. Hello. Сейчас, секунду. Разблокировали. Старт. Welcome. Ну давайте, take a tour. Короче, глобально ничего вообще не поменялось, кроме цены, ребят. Просто кроме цены. Вообще, ну не просто не понимаю. Так, короче. Ага, эта кнопка у нас Workout открывает. Ага. Что-то меряет, хотя они не на руке. Что он меряет? Надо добавить еще симку. Заняло это 38, сейчас 51. Ну вот считайте, 20 с лишним минут я потратил просто на настройку часов. Так, ну надо будет циферблатик поменять на более такой современный. Сказать, что что-то... самое же интересное. И естественно, этот браслет, ну просто впритык. Это самый большой браслет. Он просто впритык на мою руку. Я, честно говоря, не знаю, на кого они рассчитаны, но давайте попробуем вот так. Оп. Сделать. И на базу. Ну что, попробуем. Неудобно, когда рядом. Ну, естественно, надо ее ближе переставлять, она не годится. Ну что вам, ну, не знаю. Ну, не знаю. Часы как часы. Просто что холодильник прикольный, но я бы не сказал, что этот холодильник стоит вот таких вот денег. То есть, как по мне, вообще разницы, ну, не знаю. Давайте посмотрим. Он так и не меряет, наверное, кислород, я так полагаю, да? Пульс должен мерять. Эти вообще отключились почему-то от айфона. Непонятно почему. 99.
Ладно, пофигу. Хорошо. Так, короче. Я хочу... Нет, точно выставок. Окей. Ну, давай. Hold your finger on the crown. Пульс чуть-чуть учащенный. Ну, давайте посмотрим, к чему это приводит вообще. Прикольно в том, что если ты, ну, вот, все эти функции, они, так сказать, носят, я не вижу замера кислорода, потому что до сих пор идут суды, и Apple вынуждена была убрать это из своих девайсов. Ладно, давайте подключим сотовую связь и потом вернемся к этому. Смотрим. В 9 утра включил тренировку. Сейчас 4 часа дня, и у нас батарея осталась 34%. Да, в активном режиме 2,5 дня. Конечно. Да, верим Apple. Итак, друзья, проверяем. В 8 утра примерно снял зарядки, в 9 включил тренировку. На данный момент 11 вечера. У нас с вами 20% заряда батареи. Каких 2,5 дня обещает Apple, я не знаю. С трудом хватило на 1 день. Ну, если вы, конечно, ничем не пользуетесь и просто как часы будете носить, то да. Но у меня они были в режиме тренировки с 9 до 3, то есть в течение 6 часов. И все, после этого 1 раз измерил кардиограмму и больше ничем не пользовался. И более того, они где-то с 8 часов вот до 11 они были тупо в красном цвете. То есть они были в режиме энергосбережения. Ну вот, собственно, вот такой вот результат. Итак, друзья мои, в 2 словах. Стоит ли покупать? Честно, не знаю. Вот, это понты. Ну, это понятно, это было вроде как и очевидно. Но это часы, которые ты покупаешь просто потому, что ты можешь их купить. Что-то в них особенного, они точно такие же, как 10-е часы, только в половину дешевле. Ну, естественно, тут больше аккумулятор. Ну, как бы это не стоит $900. Я все понимаю. $900 это однозначно не стоит. Что я могу вам порекомендовать? Сейчас я вам покажу одну штучку. Я ее оторвал случайно со стекла, но рекомендую вам. Сейчас обычное стекло защитное. Вот такая фиговина, если вы уже купили вот такую штукенцию, она с металлическим уголком по кругу, становится шикарно и не портит вид часов. И очень круто защищает экран и тем более края. Потому что края вы обобьете. Ну, если вы пользуетесь так, как я, не снимая нигде, когда вы лазите, это чтобы они не были ободраны, как непонятно что, через пару месяцев. Вот, друзья, поэтому решать вам. Бабки есть, покупайте. Часами, супер часами это назвать я не могу. Обыкновенные понты ничем не отличаются, грубо говоря, от моих, которые до этого были, 4-я или 5-я версия. Единственное, что они могут снять кардиограмму, но насколько это вам нужно, не знаю. Они могли раньше мерять кислород в крови, теперь они их не меряют, по крайней мере, на территории США. Подключил я, кстати... Подключил, сейчас пароль введу, подключил LTE
Вот он. Но, как вы понимаете, LTE работает только при выключенном рядом выключенном телефоне, не в режиме полета. Режим полета вам не даст этого. Что еще? Больше ничего. Чем я пользуюсь трекингом? Сказать, что это супер, там 2 дня держит, нет, потому что если трекаете вы, допустим, 6 часов какой-то маршрут, то часов у вас остается, ну, примерно там 35% к вечеру. То есть, понятное дело, что вам их все равно придется ставить на зарядку. Заряжаются, обещали быстро. Не могу сказать, что они прям очень быстро заряжаются, но вот так. Кнопка, не знаю, я поставил на нее быстрый вызов тренировки. И все, больше ничего. Только дизайн, только понты и черный цвет, и вот этот холодильник, который выглядит, ну, более-менее дизайн более прикольный, чем обычные вот эти вот, чем вот эти обычные Apple Watch. Ну, вот эти выглядят, конечно, прикольнее. Но не настолько прикольные, чтобы за них платить $900. Поэтому решать как бы вам. Ну, вот такая вот штукенция. Решил быстренько записать. Что я вам хотел сказать. Вот этот браслет, это просто какая-то жесть. Это настолько неудобно. Посмотрите, я их снял, наверное, час назад. Посмотрите на руку. До сих пор отпечаток. Спать в них, конечно, спать с этим холодильником вообще неудобно. Вот. Конечно, офигенный браслет — это миланская петля. Но она стоит денег. Миланская петля крутая. И тряпочные мне не нравятся категорически. И вот этот я не рекомендую. Он рифленый, с ним классно купаться. Бассейн однозначно только вот этот браслет. Но будьте готовы к тому, что вот на руке у вас будет вот такой вот отпечаток. Видите? То есть это достаточно неприятно. Особенно если у вас зимой какой-то манжет на рукаве, он немножко прижимает часы, и у вас будет просто, ну, это доставляет определенный дискомфорт. Ну, собственно, все. То, что можно сказать об этих часах, я даже не знаю. Часы как часы. Обыкновенные понты. Кому нравится, покупайте. Первая, вторая не имеет значения. Ну, уже если покупать, то есть смысл покупать вторую. Я рекомендую заглянуть в раздел Certified Refurbished, если вы на сайте Apple. Там может стрельнуть восстановленная версия дешевле $200 на 200. А так ссылочка амазоновская будет в описании. И ссылочки на стекла тоже будут в описании. На такие, вот как сейчас приклеено, но мне больше нравится вот это стекло. Оно прям офигенно. Оно и смотрится круто, и защищает классно. И оно приклеивается само по себе. Все, друзья, все, что хотел сказать про эти часы, уже они не актуальны стали, провалялись. Я даже забыл, что нужно выпустить на них обзор. И вот на эту клавиатуру хотел сделать, и на вот этот вот, короче, трекпад, и на MacBook Pro новый. Ну, короче, все, нету времени. Сейчас потихоньку буду выкладывать, может, что-то будет интересно. Поставьте лайк, подпишитесь, можете задонатить, можете супер спасибо нажать. Буду благодарен. Всего хорошего, пока.